Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко. Ты рядом, мама. Держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живым меня. Здравствуйте, мои любимые сыночки, это ваш папа. Растите здоровыми, крепкими. Папочка обязательно вернется, и он их обязательно вернет на их места. В Киев, во Львов, пускай там пашут буряковые поля. Леночка, жив-здоров, все нормально. Давим этих хороших и нехороших людей, как можем, на танке. Завтра будем делать вещи. Хороший парень. Да. Командир танка, но сейчас временно командир вот этой мотолыги. Командир, да? Поехали. Любимая мамочка, привет. Мать, я говорю. Сестре, привет. Низкий поклон Сергею Данилову. Смотрим, мечтаем встретиться. Все. Хэй.